Опять венеция, Сан-Марко район. Обратите внимание, какая красота здесь. Интересно тоже, как много туристов. Э -э, лондонский биг-бен венецианском Amplua, да. Можете посмотреть. Красиво, очень. Посмотрите, какое здание. И интересно, молодая пара решила ну, свадьбу, и вот они решили сделать свои фотографии свадебные. Почему бы и нет, сегодня у нас среда, но не все, хотим заметить, женятся в субботу, да? И если вы решите жениться, вы сами определите для себя день и место, где вот, эти, вот такие красивые фотографии, да? Потому что ну, на самом деле очень красивое место, Венеция очень красивая, и кто здесь не был, обязательно приезжайте и посмотрите. И единственное, что мы хотели узнать больше, мы сейчас пройдем туда, в клуб, больше вам расскажем о этих прекрасных местах. Но мы не будем говорить вам подробности, какое здание, когда было построено и так далее. Почему? Потому что мы хотим, чтобы вы сами сделали маленькое исследование, чтобы не все мы вам рассказали. Поэтому так. Продолжаем, оставайтесь с нами, увидимся дальше.